Ребята, всем привет! С вами Лиза, и сегодня я снимаю видео для вас. Сегодня будет видео о том, что я беру с собой на море, как я собираю свой чемодан. Он красненький, пустой. И первым делом, что я положу в свой чемодан, это разные штучки для плавания. То есть на нем можно плавать на животе, то есть в бассейне, например. Я положу на самую глубину, я не знаю, вам видно или нет, но вот там. Дальше это вот такая вот сосиска. Я ее ложу по бокам, обкручу по бокам. Все, вот, еще чуть-чуть видно. Дальше я с собой беру одежду. Вот. Или нет, давайте сначала мы положим обувь. Первым делом это мои шлепанцы. Ложу в бок. Дальше мои кеды. Дальше нижнее белье, но я вам не буду его показывать. Мои каблуки. Вот они. Ложим. И мои два купальника. Один сплошной, а другой слитный. Верх купальника, низ купальника. И второй купальник. Все, я складываю. Складываем его. Переходим мы, наверное, к сумке. Сумка вот такая с мороженым. Тоже ее ложим вниз. Далее это будет, наверное, вещи. Первое, давайте же, наверное, положим такие, как тяжелые вещи вниз. Вот. Первое это рваные джинсы. Вот они вот такого вот плана. Дальше туника моя, но я ее не буду показывать, потому что она завернута. Мое красное платье, в котором я была на выпускном, я надеюсь, вы видели видео. Такое вот ажурное. Вот. И, кстати, я мне некоторые вещи не покажу, потому что мне еще надо их погладить, поэтому они у меня там. Вот. Далее это одна теплая, не теплая, такая трикотажная кофточка, на всякий случай, если будет, прохладно. Вот. Я ее беру одну, так как море, там как бы жара. Вот. И я сразу скажу, я лечу в Турцию. Далее это мой сарафан с юбкой вот такого вот расцвета. И дальше это джинсовый сарафан. Вот, с юбкой. Далее это еще один сарафан, но он уже с шортами. Вот. Есть еще одна кофточка, но она вот такая вот, и она как бы, просвечивает. Вот такая вот, очень прикольная. Далее это у нас, например, давайте перейдем к футболкам. Так. Вот, далее это моя футболочка. Дальше. Я сейчас сложу не особо аккуратно, так как
Я вам сейчас хочу показать, что я возьму, но потом уже, когда закончу это видео, я сложу все достаточно компактнее и аккуратнее. Далее это такая. Топик. Дальше такая кофточка. Дальше моя рубашка. Я вам сейчас ее покажу аккуратненько. Вот так вот. Она свернутая. Все. Она с длинным рукавом. Обычная рубашка. Шорты сделаны по джинсу. Такого мятного цвета, офигенный. Дальше вот такие вот шортики на пляж. Дальше рубашка, но она уже идет с коротким рукавом и можно ее завязывать внизу. Вот очень красиво, очень красивый расцвет. Да, вот. Дальше это комбинезон, но он уже из ткани сделан, такого-то шортиками тоже клевый, очень на лямках он. Тоже мне очень нравится. Так, дальше у меня есть еще одна, что-то типа футболочки, вот такая вот она. Далее. Это вот такая вот футболочка. Дальше. Это вот такая вот на завязках. Дальше вот такая джинсовка. Как жилетка джинсовая. Далее это лосины. Вот. Дальше. У меня все вещи поглаженные, поэтому вот джинсовые шорты, красная юбка и мои брюки с ремешком. Я была в нем на день рождения, так что посмотрите о нем видео, и я надеюсь, оно вам понравится. Вот такие вот брючки и там нарисованы якоря. Так, все. У меня тут все неаккуратно, так как я вам сказала уже. Дальше это две косметички, в которых лежит гигиена. Я вставлю видео и покажу, что там лежит. Также беру я с собой кепку свою любимую. Она с ушками, смотрите. Вот. Видите, тут ушки. Прикольно. И также я беру еще очки. Сейчас я сяду поближе. Такие вот очечки. И они круглые. Я о них мечтала. Такие вот очечки. Я не знаю, идут ли они мне, это решать уже вам, но мне очень нравится. Также эту шляпу можно носить вот так, но мне больше нравится, когда она сделана вот так. И также я с собой еще возьму ручную кладь, но это я вам уже, наверное, покажу в другом видео. Вот. И на этом видео подошло к концу. Я надеюсь, оно вам понравилось. Если это так, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.